Слава Україні, брати та сестри! А це якраз е, відео на ту тему, що я колись розказував, що рано чи пізно е, всіх мігрантів, всі, всі шлаги, що вони знаходяться в Росії, будуть відправляти на фронт. І цей чувак з е, колорадською стрічкою якраз про це розказує. Тобто, це настільки все просто, це да, їхній фашизм. Вони чи Гебільце читали, чи Гітлера. Російський фашизм він навіть такий. Циничный, гнилый, да, у тебя вся короста короче на теле всей Украины, все страшно. Дивимось. Мы я еще раз скажу: я говорил это еще раз подтвердю, что наше военное следственное управление полномочено мною проводить регулярные рейды по тем местам, где находятся мигранты, вместе с МВД, Росгвардией, с какой целью? Мы отлавливаем граждан Российской Федерации, которые получили гражданство иностранцев, но не встали на воинский учет, хотя обязаны это сделать. Мы отловили уже 80 тысяч вот таких граждан России, которые не то что на передовую, они в военкомат не хотят сходить, потому что вот как этот герой, их могут же послать на передовую, но этот-то пошел ради гражданства, а нет. Значит, 80 тысяч мы отловили, поставили на воинский учет. И уже 20 тысяч молодых граждан России, которым почему-то не нравится жить в Узбекистане, Таджикистане, Киргизстане, находятся на передовой. Вот кто нам, кто это, кто это показывает? Это наше? Да. Вот как это понимать? Может быть, кто-то может объяснить, что им не живется на своей родине. И кто хотел жить в империи, в недоимперии империи Я думаю, скоро сучас всю їхню прелість, всю всю силу, все як вони хотіли. І їх буде утилізовувати. І мені чогось їх не шкода. Особливо ці всі поневолені народи, буряти, башкіри, оці, яких гнобили, яких вбивали, знищували. І вони, ну, це манкурти і раби. Це їх шлях. А в нас українців інший шлях. Який ми прорубаємо. слава украине